Я приветствую всех рукодельниц на своем канале. Меня зовут Ирина, и я люблю вышивать, как и вы. На YouTube я пришла с той же целью, что и многие. Делиться своим творчеством, показывать свои вышивальные процессы и найти единомышленников. Что касается дизайнов, то здесь предпочтения у меня разные. Авторские схемы, наборы некоторые нравятся. Производителей любимого нет, но у некоторых фирм нравятся отдельные сюжеты и несколько наборов хотелось бы приобрести. Запасов у меня тоже нет, лежит всего 3 набора и ждут своей очереди, так как в основном все же я вышиваю авторские схемы. До настоящего времени это были дизайнерские отрисовки, но недавно я решила присоединиться к любителям многоцветок. Мои работы будут, наверное, чередоваться. Многоцветки в процессе всегда будет одна, с небольшими авторскими схемами или наборами. В настоящий момент в работе у меня 3 процесса. Это Ноев ковчег от Bothy Threads по оригинальному набору, Аслан дизайнера Евгении Колесниковой и волшебная библиотека. Это схема по моему индивидуальному заказу. Вот о последней и пойдет сегодня речь. «Сказки возле камина» – картина художника Рэндала Спенглера. Это мой любимый художник, уже вышел один прекрасный дизайн по его картине. Об этом я расскажу позже, будет отдельное видео. И сейчас работаю над вторым. Картинка с изображением сказочной библиотеки мне сразу понравилась. Наверное, где-то в глубине души всем нам хочется верить в чудеса и волшебство. И меня привлекают фильмы на подобную тематику и такие вот картинки. Глядя на них, воображение тут же рисует какую-то историю. Здесь, например, сразу представляется, что эта библиотека находится внутри какого-нибудь сказочного замка. Например, одного из тех, что нарисованы у Спенглера. Возле камина мы видим хозяев, дедушку и бабушку в окружении разных волшебных существ. Тут и эльфы, и маленькие дракончики, и сказочные гномы. И все они собрались вокруг дедушки, который явно рассказывает им какую-то увлекательную историю. Возможно, про свое путешествие, или же пересказывает что-то из прочитанного им в одной из книг с полок библиотеки. Его жена, уютно устроившись в кресле, что-то вяжет и тоже слушает эти истории. Картинка атмосферная, добрая и теплая. Такую хочется видеть у себя на стене. Так подумала я, увидев ее на сайте Хаед, и сразу же загорелась вышить. Купила схему. Но после того, как увидела перенабор, пришла в ужас. Меня смутили пятна и неуместные цвета. Я поняла, что не хочу такого итога после кропотливой работы. Тогда я обратилась к дизайнеру и получила схему по индивидуальной разработке. Скрин обещал красивый результат, я осталась очень довольна. Сейчас почти уже осень, и она как раз располагает к работе над таким сюжетом. Сразу решила, что вышивать буду петитом Мулине СХС. Передо мной встал выбор, какую основу взять. Выбор пал на гобеленовую сетку сначала. Купила я ее, начала работать и отшила примерно 2000 петитов. И поняла, что на ней я работать не хочу, точнее даже не смогу. Дело в том, что я вышиваю с лупой, но даже несмотря на это, моим глазам бывает дискомфортно. Сетка как будто бы рябила, и кроме того, мне не понравился сам процесс вышивки на ней. Я отложила работу. Стала думать, что мне подойдет Лугана 25, опыт работы на ней уже прилично имеется. Начала заново на ней уже. В принципе, неплохо. Просветов нет и вышивать удобно. Несмотря на то, что переплетение Луганы более плотное, чем у сетки, и отверстия между нитями основы намного меньше. Но, отшив совсем немного, я наткнулась на отзывы девочек-вышивальщиц про основу Конгресс Трамин 24-го каунта. Заказала. Эта основа пришла в рулончике, она жесткая, складывать ее нельзя. Натянула я ее на раму, притом, кстати, без боковой натяжки, хорошо получилось. И снова начала работу. И тут я поняла, что это именно то, что мне нужно. Меня устраивало все. Жесткость, крупные отверстия в переплетениях, тактильные ощущения при работе с ним. Отшила-то я пока совсем немного, и сейчас пришло время показать, что на данный момент у меня получается. Я начала с верхнего левого угла. Посмотрите на картинку, которая справа лежит. И у меня отшита темная часть, и уже начинаются коричневые цвета. Это потолок библиотеки. Что я хочу сказать?
Работать над ней очень интересно, процесс захватывает полностью. Да, это многоцветка, 202 оттенка, 121 чистый цвет и 81 бленд. Вышивается, где-то просто, местами сложнее, но самое главное, мне нравится, что у меня получается. Фрагмент вышит еще совсем маленький, но уже чувствуется объем, глубина и фактура вышивки, вы можете сами это посмотреть. И потому процесс очень увлекает и хочется продолжать вышивать. Я просто в восторге. Поскольку я вышиваю мулине СХС, у меня нет просветов в работе даже на темных участках, как вы можете видеть. И сам процесс и результат одинаково нравится. Мне уже не терпится приступить к следующему фрагменту. Там у меня ожидают крылышки эльфа. Появляется первый персонаж картины. По поводу организации процесса, станка, рамы, на которых я вышиваю, моих органайзеров и всего прочего, будет отдельное видео. А на этом пока все по данной работе. Дорогие вышивальщицы, если у кого-то возникают какие-то вопросы по этой работе, вы можете задать их мне в личку ВКонтакте, ссылку я оставлю под видео. А всем, кому интересна эта работа и кто хочет наблюдать за моим творчеством, пожалуйста, подписывайтесь на мой канал и оставляйте комментарии, я всем отвечу. Ну а пока что, всем пока!